Открыл буз, там стояли, сидели люди, человек 6-8 в балахлавах с щитами и сбитами. И плюс к тому же они не пропускали инспектора ГАИ вовнутрь в бус, пассажир, грузовой, пассажир, грузовой бус. Это не пропускали вовнутрь. Инспектор ГАИ попросил нас, чтобы мы задержали этот бус до выезда работников милиции они начали сразу звонить своим друзьям, там, кому там старшим, чтобы те приехали. Приехал сразу адвокат, и их не начал отвечать, что вы не имеете права останавливать ни бусы, ничего. И вот эта операция Фортеса, что идет совместно в Одессе в Авторуха и ДАИ города Одессы по выявлению сепаратистов, оружия и нелегальных людей, которые проникают в страну со стороны Приднестровья и Крыма. Ну вот это предисловие. После того, как бус мы задержали, его работники милиции забрали, сказали, что везут его в линейное отделение. Через буквально пару часов мы его уже увидели, он по городу пытался Это точно тот самый бус на тех самых номерах? Бус на тех же самых номерах, в донецких номерах, тот же самый бус. Те же самые люди сидели за рулем, все то же самое. Ну, я считаю, что вот это было предисловие к тому, что взорвалась граната. То есть, Вчера в 3 часа, с 3 до 4 ночи, или утра, как лучше рассказать, мы стояли на блокпосту. Четыре человека я еще в 12 часов отправил на отдых, потому что мы отдыхаем в время. А четыре, четыре человека было со мной, пять было со мной, и был работник ГАИ и самооборона города Одессы человек был. Мы простояли, потом решили зайти погреться, выпить по... Ну, кофе выпить, сделать перерыв. В это время машин не было. Когда мы зашли, я присел на, на лавочку и услышал хлопок. Я работе говорю, хлопок, щелчок, я так и не понял, что это было. Но я работник говорит, пойди глянь, что это. Я вот только сделал шаг, я увидел, как летает граната. Я крикнул, что граната, и упал на, на нее, закрывая всех. Потому что я старший поста то есть я отвечал за людей. Мой заместитель на глупосты Николай, он, короче, начал других, с собой прикрыл другого человека, тоже находившийся ну, рядом с ним. Вы прикрыли в бронежилете вылегли на гранату, да, правильно? В бронежилете. И я лег на гранату. А бронежилет какого класса? Это обыкновенный государственные бронежилет. То есть это такой черный Двоечка. бронежилет, да. двойка, такой коро, короткий, короткий да. только вот грудь закрывает да. фактически, да? Да, и чуть-чуть живота. Пострадавших у нас было 7 человек. Так, один работник ГАИ, один самооборона города Одессы. И у нас было 5 человек пострадавших. Два было более тяжелых, которые хирургически там делали вмешательство, потому что была вена перебита и, и зацеплена Им пришли работникам здравоохранения города Одессы, которых можно, так не, можно и так и не назвать, пришлось просто указать первую медицинскую помощь. Нас когда привезли туда, работники ГАИ сразу сказали, мы этого ложим. И делаем, разумею, первую медицинскую помощь. Когда мне начали оказывать первую медицинскую помощь, бинтом начали мотать. Просто бинтом. Подошла старшая инстанция, кто она там, это, и сказала, ты что на него бинт переводишь, ему и так сойдет, хватит с него, давай отправляй его отсюда. Говорит, смотри, их сейчас еще привезут, нас на всех бинта не хватит. То есть получается, что мы как в Одессе, как считаем, считается, приехали бомжи, это была еврейская больница. И утром же, тут же самое, вот пришли бабушки, те, что были против нас, когда вот мы бус остановили тогда, они прибегали, защищали этот бус, пророссийские. Они нам принесли уже, и нашему старшему показывали венки для нас уже принесли в больницу. То есть буквально в течение часа они уже добрались и принесли нам венки. То есть мы так посчитали, что это была проплаченная акция против блокпоста и против людей, которые стоят за Украиной. Что дальше? Что сейчас там происходит? Блокпост Блок, -пост Блок -пост стоит на месте. Продолжает функционировать. и стоят, охраняют. То есть, и мы не собираемся отдавать этим пророссийцам Одессу, потому что они кричат, что Одесса это Россия и слова Путина. А у нас, у нас на носу как говорится, у нас впереди выборы для того, чтобы выбрать своего президента. Зачем нам чужой? И мы живем в своей стране. И мы не хотим вступать в федерацию, как они объявляют на, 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 по всем телеканалам, начинают. республика Одесса в составе Юго-Восточной Федерации. У нас единая Украина, за которую мы боремся. Володимир Микола Іванович. Ви були так само на блокпосту тоді, коли вибухнула граната, так? Так, да, я був на посту, я був помічник старого блокпоста. І ви так само закривали людей від гранати, як нам сказав? Закривав, бо в час, коли вибухнула, як мій старший розказував, блокпоста, вибухнула граната, Мы среагировали и прикрывали людей, чтобы они не пострадали, потому что мы отвечаем за их жизнь. Как вы себя чувствуете и что говорят доктора? Ну как? Пока чувствуется нормально. Операции делали в Одессе, делали успешно. У меня как раз осколок рвал в корене. Делали операции. А так. Приехали сюда, потому что тут нам оказали помощь, которой надо было. А в Одессе были вынуждены мне делать операцию, потому что у меня кровь стекала и у них не было другого выхода. Остальные моих была оказана помощь, как говорится, как будто мы были непрошные гости. Нежелательны для них. И мы были вынуждены приехать в Киев и получить вот эту медицинскую помощь. Что вы планируете делать после выздоровления? Конечно, ехать обратно на свой пост. Ви були на блокпості в Одесі на сьомому кілометрі, правда? Так, Розкажіть, будь ласка, поранення, що, що трапилося і яких от травм ви зазнали? <реку> які травми? Осколочні травми, якщо треба, покажу. Ось. До речі, про Одесу. Тут в мене дуже велика рвана рана. Ось. А в Одесі на цю рану, Рвану рану подивилися, які. Ну що, тут нічого не треба робити? Просто оце. Ось такий один слой мені бінтом намазали і все, навіть таку накладку не поставили. Навіть не переклеїли, просто кинули і все. Ось в мене животі витіра, тут в мене три осколки. Ось. І на снімку ще в шиї, ось два осколки тут десь. Ну, Коротше, десь в шиї. Там два осколки, я також по снімку показують. Ну, ця нога в мене взагалі не робоча. Я не можу взагалі ходити, От на колясці зараз її в даний момент. Її. Що трапилось? Ну, в той момент, коли граната зірвалася, це їх було двічі, як я не зрозумію. Але коли наш старший ну, накрив себе гранатою, то якимось чином вибух відбувся під моїми ногами. Ось, ну, Мене відкинуло, далі я вже нічого не пам'ятаю. А коли прийшли до тями? Е, до тями. Ну, я якби був при тями, але я не пам'ятаю, що було. Uh -huh. Я тільки пам'ятаю, що в мене була контузія, істерика, я і все. Що далі? Коли одужаєте, що плануєте робити? Їхати в Одесу. На сьомий кілометр? Напевно, захищати Україну. І коли кажуть, що коліна тільки. Ну, проблема з коліном. А. Коли, коли вирішується проблема, вони кажуть, не знаєш. Ну, ось таке. Скажіть, будь ласка, а скільки вам років? 19. Ви працюєте, навчаєтесь? Навчався, але коли мені сказали. Постави перед деревом чи навчання, чи, чи Майдан. Я вибрав Майдан. Стояти за Україну.